Секрет прост. Не собираюсь становиться вегетарианкой. И зайти за шаурмой. У меня начались такие легонькие схваточки 5-7 минут. Я родила. So baby, come through. За окном просто сыплет снег такой. А у меня тем временем здесь сейчас будет чай матча. Мой уже любимый. Вот. Алисон там в котиках. Да? Няу-няу у тебя, лап? Няу-няу. И я здесь такая беременная уже. Типа. Гу. Вот. Не, бабушки нет. У меня уже что-то непонятное творится с лицом. Мне кажется, это какой-то переизбыток беременных гормонов. Скорее бы разбеременеть. Я каждую ночь мечтаю проснуться от схваток или от того, что я лежу в луже. Это нормально даже для беременных женщин, которые почти на 40-й неделе. Вот. Ну, ладно, пока нет. Лех не хочет выходить. Но мы ждем тебя, Лех. Хотите посмотреть на наш холодильник, что у нас там? Так, шпинат, всякие йогурты для Алиски, йогурт для Светульки, творожный сыр, там остатки пиццы Лехиной и огурцы. Это остатки фруктов, там дальше яйца, суп, бульон сварили, вот он суп, торт, который что-то никто не кушает. Это всякие фрукты, сухофрукты, сосисоны, еще фрукты и овощи. Вот как-то так. Где-то была еще кокосовая вода. Вот это мы вчера заехали в Азбуку, потому что я подсела прям на морскую капусту. Вот. Что здесь у нас еще? Ой, не падай. Давай. Это кокосовая вода с кусочками кокосов. Это ячневая каша. Мне очень понравилась. Я взяла на завтрак в одном из кафе. И просто бомба. Она была там с ягодами. Вот это другого вкус морская капуста. И еще одна морская капуста. И еще одна кокосовая вода. Это уже с витамином С. Вот ее сейчас я попью. Что-то мне хочется чего-нибудь такого. Кокосовая вода стерва дорогая. И ее практически нигде нет. Но я с нее не пью литрами. Вот мне такой баночки хватает на весь день. И то и не каждый день. Кто-то из вас спрашивает, откуда у тебя силы на последних сроках беременности что-то делать? Секрет прост. Нужно чередовать день и день. Вот один день у меня проходит в толстовке мужа и с ленивой едой. Я сейчас возьму вот эти свои водоросли, и мы пойдем лежать. А утро видели, как у меня прошло. Вечером, может быть, появится сила, а может быть и нет. Ничего не обещаю. Так что
На обед у меня водоросли. I'm so scared that you'll be waiting up for me. I know it's fucked up to dodge the flattery. Я с самого утра хочу лапшу, поэтому мы едем кушать лапшу в какой-то японский ресторан на Бауманской. I don't deserve your words, I'm not listening. You're gonna be so lonely if you think I'm the one and only. Очень крутое местечко на Бауманской, гастроферма. Я еще зашла во французскую лавку и взяла себе чизкейк. Скушаю его, когда проголодаюсь, потому что сейчас вообще рамен, он огромный. Он очень вкусный, но он очень большой. Now I'm sitting wondering when you're gonna call. Guess I liked you more than I thought after all. But when you do, I get cold feet just like before. I'm forever lonely, I can't get on board. Короче, Алиска уснула, мы уже в гостинице. И чизкейк мой далеко, он в машине, а с машиной неприятности. Ну, не буду рассказывать. В общем, единственное, о чем я сейчас мечтаю, это купить воды простой. Вот. И никаких сладостей сегодня больше не будет. Сейчас уже поздно. Около 11, да. И вот так. Я, короче, лягу спать поздно, потому что я пойду еще за водой ночью, когда Леха вернется. Он пока не вернулся. Но на этом с вами сегодня мы прощаемся. И да, пока не родила. Так, до завтра. I'm so scared that you'll be waiting up